Воу, Лиля. Да, вкусно. Ребята, мы не удержались и записываем это. Смотрите, это аппарат ваты. У кого есть, тот, наверное, знает, как готовить. Вкуснятина, да? Смотрите, вот мы берем палочку, смачиваем ее, суем вот в этот порошок и какая вкусняшка. Вкус только сейчас открыли. Да. Хотели вам на ролик показать. Мы фиолетовый вкус только сейчас открыли. И мы не удержались и включили камеру, потому что... Просто хотели вам показать, как это балдежно. Смотрите, это сахарная вата. Как будто никто не знает, да? Стоп, вытащи. Дай-ка. Дай, пожалуйста. Я. Ну дай. Тогда это моя будет. Да, по очереди. Ребята, учитесь крутить. Вот бриллиантовая кнопка. Ребят, если хотите, приезжайте к нам. Идеальный обед. Какой обед? На чем мы не завтракаем, не поздничаем. Вот именно сюда. Стоп, ты намотала гигантский комок, я тоже хочу. Ну и что? Ребята, это божественно. Можно я пока им покажу наш урожай? А ты пока делай. Ага. Пойдемте. Вот, ребят, это наша шевелика. И здесь будет сердечко, а здесь петрушка. Или наоборот. Я не помню. Я хотела вам показать, как делаются рулетики. Как делаются рулетики. Рулетики мы будем делать и самой. Ну, как можно сказать, этой. Проходим. Хотите, я вам могу поближе сделать. Вот, ну покажу я вам это в другом видео. Пошли дальше к Семену. Да, ребята, да, Всем пока! Балдеж, скоро закончится. Так, ребятки, давай попрощайся. Всем пока!